Друзья, всем привет! Сегодня у нас обзор очередной квартиры. К сожалению, вот снимаем в такое время суток, да, еще вдобавок ко всему затянуло все тучами. В общем, мы находимся в микрорайоне, в Золотом треугольнике, в микрорайоне Светлана. Одна из самых престижных, дорогих недвижимостей в городе Сочи. Абсолютно развитый район, вся социально-бытовая инфраструктура в пешей доступности 5, 10, 15 минут, море 10 минут, вся коммерческая инфраструктура, любые рестораны, магазины. Все есть, друзья. Смотрим мы с вами квартиру в жилом комплексе Москва. Посмотрим квартиру площадью 88 квадратных метров. Не сильно высокий этаж, но при этом достаточно хорошая планировка. И кроме того, в квартире начат предчистовой ремонт. Кое-какая часть закуплена материалов, которые собственник передаст будущему владельцу. Мы сейчас находимся в лифтовом холле. Здесь у нас в этом крыле 4 лифта, и в другом крыле у нас еще 4 лифта. Так что, друзья, вполне достаточно для такую громадину, для того, чтобы вы без проблем могли не ждать по полчаса лифта, опуститься, спуститься. Поднялись в квартиру, ну и, конечно же, первое, что нас встречает, это прихожая, друзья. Пожалуйста, и здесь зоны хранения размещаются, и здесь пуфики, банкетки, обувницы, все здесь поместится. Далее мы проходим, если прямо, то здесь у нас первая спальня, она у нас самая большая, просторная, прям такая хорошая, по-взрослому настоящая большая спальня, большое панорамное окно. Здесь у нас вид из этой комнаты в обратную сторону от моря, но при этом вы можете видеть, что достаточно симпатичный район. Практически все новые строения, вот за минусом одного, ну, с нашими настоящими темпами это быстро уйдет. Очень много зелени, зелень это круглогодичная, то есть всегда у вас будет вот такая хорошая, красивая, нарядная картинка. Теперь идем дальше. Здесь у нас небольшая кладовая, вот здесь расположена. Такая вот, видно сейчас, да, темновато у нас, друзья, вот тучки набежали. В общем, здесь небольшая кладовая, здесь санузел, ну санузел прям хороший по размерам. Давай я сейчас подсвечу, вот так. Вот. Тут все у нас, и ванные при желании, душевые кабины, унитазы, стиралки, все поместится абсолютно. Спальная комната. Она у нас с небольшим балконом. Ну, опять-таки, квадратов где-то 8, 9, 10, вот где-то от 8 до 10, примерно в этих пределах. Вот. У этой спальни у нас есть небольшой балкончик, который смотрит на придомовую территорию и тоже в обратную сторону. Вот видно спортивные площадки. То есть это непосредственно относится спортивные площадки к этому жилому комплексу. Дальше мы идем по квартире. Все-таки у нас 88 метров, естественно, она планируется по логике вообще в полноценную трехкомнатную квартиру. Но здесь оставшееся другое крыло квартиры спланировали каким образом? Здесь у нас спальня с выходом на балкон, и там открывается очень хороший вид на море. Тоже очень много зелени, друзья, новые красивые жилые комплексы. Сейчас вот тут у нас впереди строечка, ее до ума доведут, эту стройку, и будет вообще абсолютно нарядная, красивая картинка. Зелени вы видите сколько. И здесь, ну, собственник шел по такому решению. Друзья, здесь вы можете перепланировать, тут монолитных несущих стен крайне мало. То есть вот эти все перегородки, это легко возводимые конструкции, может будущий владелец все это сделать под себя. То есть здесь человек решил как сделать. Вот в этом месте непосредственно в кухню, именно зону приготовления, вот именно вот сам кухонный гарнитур. Вот в этом месте обеденную зону, а вот здесь в оставшейся части гостиная. То есть здесь большой красивый диван становится, панорамное окно с видом на зелень, вот какие-то телевизоры, тумбочки. То есть непосредственно получилась самая настоящая кухня-гостиная. Да, вот, Инна мне подсказывает. Ну, не знаю, будет видно, нет, друзья. Вот такая планировка квартиры. Мы сейчас с вами находимся, стоим прямо непосредственно вот здесь. Вот она кухня, обеденная зона и гостиная зона. В квартире был начат ремонт, но не окончен, вынуждены продавать. Повторюсь еще раз, друзья, 88 квадратных метров, стоимость предложения 48 миллионов рублей.
Друзья, вот такое интересное предложение. Не так часто они попадаются. Все-таки в этом районе, нет, в этом микрорайоне у нас больше новой недвижимости нет, ничего не строят и не будет строить. Просто потому что физически нет места. А район очень востребованный в силу своего местонахождения, в силу своей развитости. Значит, напомню еще раз по площади. Площадь квартиры 88 квадратных метров, стоимость 48 миллионов рублей. Кому интересно, обращайтесь, планировку скинем, там обсудим какие-то условия. Может быть, кто-то подбирает себе другую недвижимость в Золотом треугольнике. Все, у нас есть, что, скажем так, вам предложить. Ну, а на этом все. Всем большое спасибо за просмотр. Не забывайте подписываться, ставить колокольчик. И увидимся с вами в следующем видео.